Тебе кальмара. Вот сегодня Давид у нас поймал какого кальмара. На питайон, на рыбный корм. Вот. Давай перекусим. Вкусные пирожные. А что друзья не пошли с тобой рыбачить сегодня? Боятся? А, ты любишь один? Давид, сегодня рыбалки не будет. Пойдем домой. Есть рыбалки. Есть? Что ты кушаешь? Орехи? Смотри, уже темно и поздно. Может, пойдем домой? Ты уже замерз. Смотри, Давид. Классно, да, никого нету, мы одни. Идем домой? Давай. Карусель, карусель. Сейчас попробуем перекусить что-нибудь здесь. Что-нибудь вкусненькое.